Опа! Как-то вот так. 25 июня. Середина лета. На улице Дуборез. Градусов 7-8 и больше. Дует северяк. Догоняет волну именно северный ветер. Ну ладно, с Божьей помощью, дай Бог, потихоньку доедем. Ветер усиливается и усиливается, волна все больше и больше. Это уже не шутки. Это... Всем привет! 25 июня. У нас сегодня опять выезд на рыбалочку. Вчера был выезд в разведке, посмотрели грибы. Грибов не нашел. Иван Григорьевич один белый гриб нашел. Вот отправил мне по WhatsApp видео. Сейчас вам его включу. Посмотрите тоже. Привет от Ивана Григорьевича всем. Прошел вот 10 грибных мест, наверное. Ну, короче, часа 3 блудил. Ну и вот, наконец-то, первый гриб. 23 июня. Вот, спасибочки. Вот. Такое вот видео Иван Григорьевич мне отправил. Сходил я по грибы, поискал, не нашел. Вот, обычно вот здесь, но их нет. Не видать. Значит, пока еще рано. Значит, пока еще рано. Ну, ничего страшного, сейчас немного пройдемся. Если нет, то просто так бродить по лесу не будем в поисках грибов. А съездим на рыбалочку, наверное. Хоть часик-два. Ну, хоть коту мелочевку какую-нибудь да подергаем. Далеко ехать не будем, потому что завтра у меня рабочий день. Завтра попробуем порыбачить. О, смотрите, как цветет земляника. Вот она. Земляника будет. В этом году будет вся ягода. Вот цветет брусника, пожалуйста. Вон видно, вот цветет брусника. Брусника цветет. Вся цвету. Земляника цветет. Цветет морожка. Цветет черника. Если все нормально будет, то в этом году мы будем с ягодами. Был выезд вечером на вечернюю рыбалочку вчера. Тоже ни одной поклевки. Нет, вернее, была одна поклевка. Язевая, ясь сошел. Опа, опа, опа. Что-то было. Была поклевка. Я даже видел, это походу был язь. Или окунь крупный. Я видел спинку рыбы. В итоге на удочку наловил белому ершей штук 20. Пару окушков. Вот и первая рыбка. Окунь мелкий. Но я его пока возьму. Наберу воду. Если поймаю что-нибудь покрупнее, я его отпущу обратно. Если нет, то придется отнести его коту.
А то белый меня неправильно поймет. Не очень. И вот сегодня у нас очередной выезд. Не знаю, посмотрим, что получится, то получится. Поехали. Вода начала прибывать. Скорее всего, в связи с этим вчера не ловилась рыба. Сегодня, не знаю, будет, не будет ловиться, но у нас пошли дожди, у нас похолодало. И у нас пошел подъем воды в связи с дождями. Дождевая вода дала подъем воды. Ну, обычно, когда вода поднимается, рыба у нас перестает ловиться. Скорее всего. Ну, бывают исключения из правила, конечно. Бывает и попадаешь на клев рыбы, несмотря на подъем воды. Так что сегодня будем надеяться, что сегодня исключение из правил будет. Ну, кто не ловит, тот не поймает. Надо пробовать. И сегодня мы пробуем. А поймаем, не поймаем, будет видно. Ахового клёва не будет, это уже видно по первым забросам. Места хорошие, поклевок нет. Вот такая вот глубина, травка здесь залитая. Это когда будет межение, это все, конечно, высохнет, но по моим понятиям, сейчас вот в данный момент по такой большой воде щука здесь должна быть. Мы ее будем искать. Пока, друзья, выключаемся, да, первые поклевки. Вот она, первая щука. Щучка, можно так сказать. Но приятно, приятно. В общем, уже выключил камеру, не включал, потому что нет поклевок. А потом вот тут вот подъехал ближе к берегу. И вот первая поклевка. Так что, несмотря на подъем воды и полное бесклевие, мы все-таки без рыбы не остались. И это здорово. Продолжаем кидать. Может быть, еще что-нибудь клюнет. Всякий случай приготовим подсак. Сегодня мы его не забыли, взяли. Раз клюнула одна щука, возможно, клюнет и вторая. Почему бы нет? Я понимаю, если бы совсем не клевала. В общем, так вот проводил ровненько, потом она что-то криво пошла, я так раз дернул и бац, она атаковала. Бывает так вот, крючок зайдет за карабин и воблер идет неровно. Так, прибило к берегу, но ничего страшного. Здесь мы еще не обкидали. Обкидаем, оттолкнемся, дальше поедем. Вода пошла на прибыль. Она и так как бы была не летний уровень еще. А сейчас пошла на прибыль. Получается, раньше мы вот летом, когда межень, ловили там на глубине. Здесь было мелко, уже не проехать. Но сейчас, как мы видим, глубины здесь достаточно. А там слишком глубоко, так что будем ловить возле берега. Как-то мы с Александром Мазаем здесь язей ловили на этом месте, где-то здесь. Тоже вода даже, наверное, чуть больше тогда была. На поплапоппер тогда спиннинг не так. А вот на поплапоппер половили мы тогда. Так. Была поклевка. О, есть. Но это язель окунь. Окушок на мушку. Ну что, берем. Не крупный, но коту пойдет. Первый раз была поклевка на... Ух ты, борода. На воблер. Потом на мушку.
Бесит мне эта борода. Ну, на плетенке такое случается нередко. Так, вроде на этот раз обошлось. Ну что, ждем щучьих поклевок. Где поклевочка? Это у нас язь. Что, пробуем так вытащить? И вытащили. Вот на такой воблер. Вот такой язь. Настоящий хищник. Вот. И подумайте сами, сколько молоди рыбы они уничтожают, эти язи. Вредители. Если он кидается на такой воблер, то сколько мальков, благородной рыбы, хариуса, сига он съедает. А их миллионы на Печоре появилось. Это как саранча. Так что, о, поклевка была. Так что, как говорится, поймай язя, и ты этим спасешь Печору. Ну, не спасешь, но, как сказать, сделаешь доброе дело, скажем так. Поклевки редкие, так что на 30-40 поклевок забросов одна поклевка. Вот. Очень редкие поклевки. Рыба сегодня что-то вообще не активная. Не знаю, может ближе к вечеру будет активная. Ветрище еще сегодня, северяк. Просто мы сегодня на таком месте, то что ветер получается как бы по течению. Но тут за лесом нет ветра. А так на самом деле, если выйти на открытое место, то ветер такой, волна метровая. Подождем, может вечерком ветер поутихнет. Может что-то да поклюет. В общем, подождем щучью маму. Подождем щучью мать. Прощения за не включенную камеру, потому что сильный ветер, думал, все равно не слышно, тем более дождь начал моросить. Переехал на новое место. В общем, мелко, думаю, ничего нету, покидал. И вон, друзья, какая красавица. Вытащил без сачка. Вот такая вот чудесная. Так что рыбалка уже удалась. Ну а теперь камеру одеваем на голову и продолжаем рыбалку. Уже здорово. Так, не знаю, как будет слышимость, но теперь камера включенная. И смотрим, случайность была эта щука или мы сегодня половим, несмотря на ветер. Как-то с Романом, с племянником, при таком же северном ветре наловили ведра 4 рыбы, наверное. Из них пару ведер щуки точно было. Клевала как очумелая. Все, что было, ну практически вся щука, что была, она брала. То есть, вот она, вот. Это что? Это что? Это щука. И это щука. И сегодня, походу, у нас тоже щука берет. Не крупная, ух ты, но она наша. Спортивной рыбалкой заниматься не будем. Вот такая вот щупачок. Ну что, здорово, Янцекадан.
Так что подъем воды и северный ветер — это еще не приговор. Если щука есть, как мы видим, если время подошло, и если нашли рыбное место, и если морда кирпичом, значит все нам нипочем. Так что рыбалка уже, я считаю, удалась. Но я так думаю, мы еще что-нибудь да поймаем. Прибило к берегу, но ничего страшного. Зато есть время обловить данный участок получше, покидать каждый участок. А вдруг где-нибудь спряталась зубастая хищница? Но нет, пока нет, пока все. Пошел дождь. Одел плащ-палатку, но при таком ветре это вон что творится. Меня как парусом чуть ли не уносит. Аж лодка пошла против течения от моей плащ-палатки. Так что дождь не сильный, лучше снять, наверное. Перетерпеть. Пока одевал, он прекратился. Так-то поливать начинал хорошо. Терпел. Не одевал. Потом только одел, он прекратился. Так что давайте лучше снимем, наверное, эту плащ-палатку. А то что-то не очень-то удобно в ней при таком ветре. Так, друзья, была поклевка. Был выход щуки. Сейчас мы попробуем ее поймать. Поднялся ураганный ветер. Прижимает к берегу. На реке волна страшная. Нас поднимает против течения. И как бы постоянно надо отталкиваться от берега, потому что прижимает к берегу. И вот сейчас вот только, можно сказать, даже укололась, наверное, она. Но выход щуки был, я сам видел. Не такая, не маленькая, нормальная щучка. Унесет сейчас, наверное, с этого места, поднимет. Не знаю, возьмет, не возьмет. Второй раз что-то сегодня щука осторожничает. Нету активного клёва. Видать, все-таки. Опа, за кувшинки туда попала. Сейчас зацепится об кувшинки, наверное. Ну да, так и есть. Смотри, не хочет есть. Вот, взяла. Сход. Видели, да? Видели, какая она была? Килограмма 1,5-2, не меньше. Блин. Третий раз, наверное, уже не возьмет. 2 раза брала. И сход. Первый раз так чуть-чуть цепанулась. Ну а сейчас взяла уже капитально. Хорошая щука, но, видать, не моя. Не моя она, не моя. Зря ее ловлю я. Даже если поймаю я, все равно она уплывет. Так, ладно. Нет так нет, будем другую ловить. Есть поклевочка. Язь, ну иди попробуем. Язь на воблер. Второй за сегодня уже. О, как четко взял. За все 3 крючка. Полезай в кузовок. Ездек. Еле-еле. Короче, надо упрашивать. Проплываю очень много, забросов очень много. Уже на каждые 50 забросов, наверное, одна поклевка только, может быть даже и больше.
Хреново сегодня клюет. Ждем вечера. Ждем вечернего клёва. Потому что просто сносит. С лодки сносит. Надо держаться сильно-сильно, крепко-крепко, чтобы не улететь. Ехать по реке можно, но не нужно, потому что волна очень и очень большая по центру. Вон тут возле берега и то колбасит. Так что будем надеяться, что ближе к вечеру ветер утихнет и нам удастся порыбачить и нормально доехать до дому. Так, короче, задолбался я рыбачить там на ветру, постоянно прибывает к берегу. В общем, переехал на противоположный берег, получается, на левый берег Печоры. Фу, хоть капюшон снять. О, уточка летит, вон она. Против ветра. Здесь, получается, река делает поворот. Вот мы там вот были, и там прямо вот прижимало туда к берегу. А здесь стена леса. В общем, ветра здесь меньше, слышимость лучше, волны практически нет, небольшая волна есть. В общем, переждем мы эту непогоду, пожалуй, здесь. Сейчас попробуем, куда нас будет прижимать. В общем, рыба здесь, я так думаю, тоже должна быть. Вон какие заводюшки здесь. Почему бы здесь щуки не быть? Мелко. Проверим вот эту заводь сначала. И потом пойдем по течению вниз вдоль берега. Может быть, что-нибудь доклюнет. Ждался. Ну, там место тоже хорошее было, где мы рыбачили, но там, я говорю, ветер, просто ужасный ветер. Я подзамерз даже. Вот спасательный жилет, зимний бушлат, костюм горка, рубашка, свитер, футболка. И все это продувает холодный леденящий ветер. И тут кусты. В общем, будем кидать, будем смотреть. Как что клюнет, мы вам покажем. Ну что, около 2 часов ни одной поклевки, ни одного удара. Вообще полоскал уже все блесна, всю резину. Я так думаю, смысла полоскать больше нет. Воблер, вертушка, колебалка. Короче, весь свой арсенал, где-то, наверное, 10-15 всяких разных. Ну, около 2 часов, в общем, ни одной поклевки. И это даже моему железному терпению пришел конец. В общем, наверное, хватит. Все-таки подъем воды. Это подъем воды, видать. От дождей вода еще начала прибывать. Может, ветер. Нет, ветер. Не знаю, что, но, в общем, ни одной поклевки. В общем, последний заброс. И на этом все. Поехали домой. Свою рыбу мы сегодня поймали. А так вот столько уловистых мест проверить, и чтобы вообще ничего не клевало, это значит... О, вот он. Вот он, окунь или язь был, я не знаю. Вот такой вот где-то. Погнался. Блин, хотел последний же заброс. Вот всегда так, когда на последнем забросе обязательно кто-нибудь да появится. Вот 2 часа не было ничего. Не,
Пусть плавает, бог с ним. В общем, все, хватит на сегодня. Рыбалки, можно сказать, не получилось, но с одной стороны. С другой стороны, почему нет? Вот. А это что, не рыба, что ли? Вон. Ну что, подводим итоги. Это вот такая щуренция, красавица. Раз. Язёк. Второй язёк. Щучка меньше. Щучка такая. И вот такой один окушок. Вот такое ассорти небольшое. Ну, порадовала вот эта щучка. Килограмм с копейками по-любому будет. В общем, вот такой, друзья, улов. Не пусто и ладно. Домой приедем с рыбой. Рыбалка была, рыбалка состоялась. Вчера, да. Ну почему? Вчера тоже мелочь поймали коту. В общем, завтра выходной, завтра день молодежи. Поздравляю всех молодых с праздником. Гуляли в свое время мы неплохо этот праздник. Да, в принципе, может и завтра гульнем. Не такие же мы еще старые. Полтинника еще нету. Совсем немножко. Вот. А так, подросла картошка. Если будет завтра такой ветер, а может быть и сегодня, начнем, наверное, окучивать картошку. Потому что не жарко, комаров нет, дождя нет, самое то. Сделаем дело, как говорится, погода наладится, будем рыбачить. Будет рыбалка, я так думаю, вода, в принципе, нормальная. Рыба клевала до поднятия воды, я надеюсь, сильно она не поднимется. Как будет падать, будет и клевать, я так думаю. Так что надолго не прощаемся, скоро увидимся. До новых встреч на канале Кумир Рыбак. Всем пока. Когда вся надежда на мотор, лишь бы он не подвел, лишь бы он не заглох. Если заглохнет, это все труба. Давай, родимый, давай. Местами волна вообще просто сумасшедшая.